Ми пишемо інтерв'ю. Попросіте, пожалуйста, там не барабані. Можемо, друзі. Да. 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 Все що залишилось за кадром? Це щоденник третього дня сліпих прослуховувань голосу. Діти тренери не на жарт взялись відвоювати кращих. Та перемога у зірковій війні цього разу дісталась Світлані. Лободі для неї це був найврожайніший день. Я очень довольна сегодняшним днем, правда. Я считаю, что сегодня у нас такие талантливые дети. Диана ⁇ это невероятная бандитка, которая споет именно те песни, которые близки мне, и большая часть нашего населения будет аплодировать стоя. Она, насколько я знаю, во время кастинга соблазняла Кости Меладзе, напустила челку на лицо и подмигивала им вторым глазом, который вот так вот делает. Говорят, что эта девочка – это просто полный ураган. Она сметает все на своем пути, она делает сальто, она заняла первые места, по-моему, в Украине по борьбе. То есть это мой ребенок, это то что то что мне необходимо девятиречная тхэквондыстка диана куровникова выбрала себе место у команде светланы лободы это сложнее чем в спорте теперь мы просто чуть переживала пела то что могла как могла У нее есть чертики в глазах которые ух такие хулиганские это, это мне не очень импонирует и я когда обернулась и увидела ее я сделала ход конем я постаралась не показывать виду что она крутая я не показала ни одному тренеру что это хороший человек а просто спокойно наблюдала за ней и когда никто не повернулся я поняла что вот она вот она наша победа я очень обрадовалась, даже, как будто этого ничего не было, не могла это поверить в это. Когда я победила, папа мне самую любимую еду, это копченую курицу. Ну, мы ее все вместе съели. И было нам очень приятно мне было. Я буду максимально больше развивать ее актерские данные, потому что она этим одарена. И я считаю, что это было бы грех этим не воспользоваться. Чемпионка Украины с тхеквондо снова готовится до бою. Теперь уже вокального. Я бы хотела получить советы, какие, как мне правильно петь нужно. Что я неправильно делаю, обязательно есть такое, что я неправильно делаю. И, ну, хотелось бы узнать от нее, чем я ей нравлюсь, чем не нравлюсь. Все время я хочу спросить, каким шампунем ты моешь волосы? Меня просто жаба давит. Я, я мою, мою, не растут. Умничка, ладно, все. Настроена на выигрыш? Да, очень да. Данный. И что будешь делать там? Зажигать. Как всегда? Да. Молодец. О, папа, смотри, какая горила. Ух ты. Ты что, тебе страшно? Да горилла? нет. Мне вообще ничего не страшно. Даже батлы на голос экрана мне не страшны. Молодец. Ты же меня смело. Конечно. Всех победишь? Да. Умничка. Ось одна из участниц, через яку пересварили зіркові тренеры». Алина Овчаренко. дівчина решила продолжить свою участь в телепроекте под опекой Светланы Лободы. я вышла на «Слепых прослушиваниях», то я полностью расслабилась и раскрепостилась. А на самом деле я очень стеснительная и много работаю над собой, чтобы ну, раскрепощаться так, как бы на «Слепом прослушивании». И как бы, мне сказали, что я очень уверена. Это просто результат моей работы, когда я очень долго над этим работала, чтобы не стесняться. Алина Овчаренко мне очень понравилась. И я поняла, что эту девочку я упускать не хочу. Мама сказала, что если ко мне обернутся все три тренера, то у меня будет котенок. Я, честно говоря, думала, это нереально, Почему? потому что она давно хочет кота, а я ей не разрешала. Она теперь надо понять, как назвать хочет, кота. скрипка, Катина или Лобода. Кота. Кота, я говорю, ну, вдруг, думаю, ну это же не будет, Нет, будет теперь все, она после, напела на кота. Тем более после болезни. Ну повернуться три тренера, будьте кот. У меня будет котенок. Ну правда еще пока нет, мы просто не определились какой. Ну, скоро будет. И у тебя сегодня три тренера повернулись. Три тренера. Ну, честно говоря, я не знаю, к кому пойти. Вот послушай. Я выбираю ты... вас. Честно говоря, я с самого начала хотела Светлану Лабуду, потому что мне нравится ее творчество, и просто как-то к ней душа лежит. Коль, ты говоришь, что ты выбираешь Тину. Стоит ли мне бороться за тебя? Стоит. Вы мне расскажете, что вы мне предлагаете? Я ни в коем случае не хотела Тину обижать. Я хотела сделать так, чтобы этот человек был в моей команде. Потому что я знаю, что... С помощью ее моя команда будет еще сильнее. Я считаю, что хватит торговать. Мы, можем... Мы же не на рынке, Всем это точно. Всем Мы залом. же не на рынке. Раз, Мы забираем красивую девчонку два, и неважно к кому. Три. Тогда я выбираю. Светлана Правильно! Это девчонка, которая обладает невероятным талантом. И я была убеждена, что с помощью ее таланта и моего трудолюбия мы сможем в этом проекте сделать очень много. Этот проект это, ну, стала новой частью меня, как бы мне ну, надо будет отдавать всю себя ему, как бы. А скажи, вот этот history repeating. Есть, есть у тебя минус? Да, на А давай попробуем ее тоже спеть. Давай. Аліна вже досконало вивчила біографію свого зіркового тренера. У життєписі Світлани Лободи намагається знайти для себе рецепти успіху. Ну, я би хотіла получити мені не собі. Я хотіла би пороспрашувати про детстві. К як она його ну проводила? Теж? ходила ли ліна в какую-то музикальну школу з педагогом займалася. І привика, хоч і земляк Тіни Кароль, тим не менше став одним із членів команди Світлани Лободи. Мені дуже сподобалось виступати на цій сцені. Подобався оркестр, як він грав. І зал дуже подобався, як він приймав мене і інших учасників. Дуже подобалася. Мне так он понравился. Я слышала до последнего, что же он, э, как же он допоет. И мне было очень интересно, это его сознательный выбор, или просто он просто поет. Он был великолепным с великолепными голосовыми данными. И я поняла, что это тинен парень. И я знала, что я нажму кнопку свою позже. Я хотела конкуренции. Мне было скучно делать это самой. Так и получилось. Я не просто выбираю ребенка, не просто выбираю э, голос. Я еще думаю, что можно этому голосу посоветовать, чтобы я могла порекомендовать спеть. И я искала ему в голове песню в этот момент. Нажимай, король! Я собиралась нажать в последний момент. Но это сделала за меня Света. Собственно, она не ошиблась, на самом деле. И потом оказалось, что он еще и мой земляк. И потом оказалось, что он... Мы живем практически рядом. Там, да, я знаю улицы и так дальше, город. Ну и я действительно, когда вот он уже допивал, поняла, что это его сознательный выбор. Но ты потерял возможность оказаться у меня в команде, потому что э, эту кнопку нажала свет. Дорогуша, так не поступает. Некрасиво Дорогуша. Так. Некрасиво Нет. так. Милая. Посмотри, какой Мне малыш. Кажется, света... Посмотри, какой красивый. Посмотри, ты какой Это вышло само собой. Якось. Я хотела пойти до Тины Карл, а... Когда я вышел на сцену и посмотрела, как она воспринимает, то зразу вибрав <кхем> Світлану Лободу. А понад водою туман розбивається, стині до авто. Можна пробувати різні стилі і не боятися. І так само. І можна співати рок, лірику, поєднувати це з різними стилями джаз. Ця пісня, вона, це такий лаунж такий, знаєте, на ішаке, їдеш, і... І засипають подібні. А, а тут вже у нас батл, тут треба, блін, вокалом давить. Я почуваюся в ліричних піснях себе сильніше, ніж в рокових чи попсових. У Юрія з'явились усі підстави наполегливо готуватись до наступного етапу голосу Діти. За перемогу на вокальних боях батьки пообіцяли хлопцеві подарунки. О, мені вони подарують айпад. Тоді, коли буде все в школі нормально, коли я <клес>, добре буду співати на голосі країни, і поведінка. У команді Світлани Лобуди опинилась і Христина Кочегарова, дівчина за плечима якої не один конкурс, і яка знає, що таке перемога. У мене була просто буря емоцій, коли я приїхала сюди, я зустріла своїх старих друзів, завела нові знайомства. І Перед виступленням я навіть не нервничала. Я просто вийшла і мені от, ну, отримала кайф на сцені. І, от, Результат есть. Я попала в команду Светланы Лободы, и я очень рада до сих пор, я еще в это не верю. Я понимаю, что та ситуация, которая произошла с Тиной и Олегом, который подшутил над Тиной, дал ей возможность тоже участвовать в нашей борьбе, опять же-таки, за эту девчонку. Это была просто шутка э с Олега стороны, потому что он не хотел на нажимать на кнопку. А мы опять вступили вот в, в борьбу, которой мне досталась еще одна талантливая девчонка. Я скажу так, что... Правила меняются, да? Я скажу, что эта девчонка – это мой человек. Так она уже выбрала. Я вот сделала вот так вот. Кто первый ко мне повернется, к тому пойду. Если нет, то нет. И один так хорошо, тоже очень хорошо. Вот. Первая повернулась ко мне Светлана Лобода, затем Сина Карель. Но все-таки я решаю, что вот кто первый, тот по старшине уже так повернулся, поэтому я пошла к Светлане Лободе. Кристина Кочегарова – это тот человек, которого нужно обязательно направлять. Есть такие дети, с которыми нужно работать, которые сами по себе э, талантливы, но обязательно им нужен кто-то, их наставник, который будет подсказывать им, в каком русле им двигаться. Да. Знаешь ли ты песню э, «Останусь пепла? Да, да. А слова знаешь ли? Да, первый бублет да? знаю и припев тоже. Мне да. просто да. эта песня очень нравилась. очень В конце тоннеля яркий свет, и я иду. Расстраивать себя морально, верить, петь много песен, заниматься вокалом, не останавливаться, ведь главное участие, даже я не знаю, как будет на боях, но я просто считаю, что попасть на бои – это уже для меня очень большой результат. Поэтому я не буду расстраиваться, и для меня все равно это уже победа.

Мама, почему у вас Валентин Александрович такой серьезный? Вы ему э, вместо колыбельных на ночь читали э, кибернетическую физику? Под керівництвом Светланы Лободы у вокалі теперь вправлятиметься и юный интеллектуал Валентин Фоменко. А если ты станешь президентом, какие ты будешь песни петь в стране? Ну, больше всего я люблю оперное, поэтому я оперное буду петь. Нести будешь классику? Да. За граждан. Туда, ту, в антизоні, вы эмоции позитивные, очень радостные. То, что я такого счастья даже не ожидал, что я пройду. Самое главное в этом конкурсе – это голос. Из-за этого зависит, победа у меня будет или нет. Самый большой понравился этот момент, когда уже повернулось самое первое кресло Светланы Лободы. Валентин Фоменко меня поразил своим вокалом. Поразило то, как реагируют на него люди. Я подумала, что так как на этой второй же фразе встали, встал весь зал, я поняла, что это успех. И я поняла, что такую мальчишку я себе хочу. Я испытывала в этот момент очень много эмоций. Ну, я не забывал, что надо петь дальше, э, потому что если остановлюсь, то уже будет неправильно. Мой голос перестроился и дальше начал петь. Я Буду учить песни новые, чтобы моему тренеру больше всего понравился я, а не, мой, а не мои конкуренты или конкурентки. Я готовила молитва. Да. Потом готовил It's My Life. Потом готовил... Э, сейчас посмотрю, как называется. Le, Le Temps de Cathedrales. Да. И э, готовил еще... Someone like you. Someone like you. Да. Самый сложный период это батлы. Потому что когда хочешь спеть, но ну, а тебе еще, о а тебе, против тебя еще два человека. Сложно спеть так хорошо, и чтобы не слышно было своих конкурентов. Мы придумаем, я думаю, мы репертуары и придумаем, что ему спеть такого, чтобы не только этот зал поднялся на, на ноги, а чтобы вся страна ему аплодировала стоя. Но мне, конечно, больше подошла оперная песня, потому что у меня я занимаюсь 4 года уже академическим вокалом, и, и тем более мне очень нравится опера. Боевый настрой сына, батьки поддерживают. по мы у кино. Ну что, на какой фильм пойдем? Может, на мультики пойдем? Не, не это не серьезно. Ты посмотри, да. какие они красочные, красивые. Это более детское. Да? Давай посмотрим, что здесь есть. Давай так, пойдем например. на детектив. Там будут ловить преступников, а мне это очень нравится. Может, на мультики? Нет, как-то... мультики какие красивые. Давай Нет, на мультики. мультики это очень детское. Детское? Я лучше всех участников своей команды, потому что у меня есть ямки. Дівчинка з неповторними ямочками та іскрометним почуттям гумору Анастасія Дем'янович ще одна маленька виконавиця, яка зайняла місце у команді Світлани Лободи. Підпишіть мені, ласка, фотограф. Я там трохи волновалась, навіть спросила у Константина Меладзе, могу я потрапити попасть в этот конкурс. Він сказав, можете. попадешь. Вот это и правда было. Я хоть все, все равно маленькая, но у меня всегда мама называет, что я маленькая, но даленькая. Мне всегда удается. Думаю, что побе, побежду в этом конкурсе. Она сказала, что ее родители называют ее кисой. Я свою малышку тоже называю кисой она сказала, что дам фотограф, по-моему, она так сказала, мой ребенок тоже самый говорит, фотограф, вместо автографа. Очень много совпадений, и я в момент того, когда повернулась, поняла, что этот перчик нам тоже нужен. Я когда была маленькая, я тоже пела, даже в, в роддоме тоже пела. Мама мне рассказала, потому что она это видела. Вернулась я повернулась, я ее отметила ее талант. Я всегда, когда поворачиваюсь, я всегда хочу, чтобы этот ребенок был в проекте, а не точно конкретно был у меня, потому что я очень хочу победить. Ну, я чувствовала, что все, я победила. Теперь я хочу, чтобы еще дальше победила. И везде уже получила деньги, приз уже. Ну на деньги хочу этот цикл. У тебя там я читал там одна фирма Аба. Да, есть Аба. Видигада. Видигада. Видигаду мы не очень не знаем. Нет. Лучше не надо. Лучше не надо. Если не не очень знаешь, то лучше ее не пить. Лучше не надо я хочу от Светланы Лабадел слышать, что я молодец, не зря я сюда приехала, что чтобы она учила меня дальше и дальше, чтобы я стала знаменитой и чтобы мне всегда говорили, вот она хорошая девочка, которая красиво поет. Волосы Украины так классно. А можно мне сказать, что пусть вся Украина сюда приезжает. Здесь так классно, прям как в сказке. Что касается э, команды ⁇ Свет и лободы ⁇ там собраны люди, которые хотят быть модными артистами, хотят быть шоуменами, хотят э, заниматься современной модной музыкой и так далее. Хотят делать шоу, это люди склонные к такому отчасти может быть эпатажному какому-то стилю, люди, которые хотят быстрого роста в карьере и т.д. и так далее. А вот участница Даша Соколовска – перша впулевана Тиную Кароль. У меня было горло и нос. Я пела, ну, заболела в общем. И то есть на припеве я начала петь, и у меня было как бы, переживание, и Тина это услышала. Немножко дрожь в голосе. Она разумеется сказала, может быть никто не услышал, но именно я услышала. То есть она сказала, что она эту песню когда-то пела в 17 лет. Знаете, с кем бы я хотела спеть? Конечно же, Тина Карой. Это же в первую очередь, потому что я уже не знаю сколько лет, это я уже мечтаю с ней спеть. Это моя уже давняя мечта. Очень, очень хочу с ней спеть. Все относятся ко мне как к маме, как к наставнице, как к человеку, которому стоит доверять, и они доверяют нам. Вот так, Фух. Я думаю... Вот что самое было неожиданное, что именно в конце развернулись. То есть именно в конце ты показывал уже свой диапазон, уже доходил до высоких нот. И именно там Тина и развернулась. И уже так облегчение, все. Все э, мечтают стать большими артистами. И это и главная задача, и цель. И это не может не радовать глаз. И самое главное, так проще работать с ними, проще э, что-то объяснить, потому что они готовы внять, они не пришли сюда шалить и срывать мой урок. Э, твоему таланту нужна только совсем легкая гранка. Очень маленькая. Я постараюсь тебе ее дать. Спасибо. Поздравляю! Тебя. И бессонные ночи, збрение песен, текст. Ну, я думаю, я хочу настроиться очень сильно, чтобы, чтобы все-таки показать себя не с плохой стороны, да, разбавленной какой-то девочки, а вот именно с хорошей стороны. То есть, что я могу, что я могу добиться ну, своего, я могу то, я могу выучить песню за, за 15 минут. Кроме зеркового тренера, Дашу до вокальных боев готовит еще и мама. Мам, как я выгляжу? Хорошо. Поправи мне волосы. Очень хорошо. Как сережки? Отлично, очень хорошо. Вот я волновался перед тем, как я выходил на сцену. Я состреготачивался, держал кулаки за себя. Я очень волновался. Вот я чуть-чуть не заплакал. Но потом я вышел на сцену, не заплакал, все нормально. Мужність і рок-н-рольність Андрія Бойка забезпечили йому подальшу участь у телепроєкті Голос Діти, Маленький український Еліс Преслі, далі і з Олегом Скрипкою. Там є такі фразочки між Комоці. Всі штуки в них в них якраз проявляється темперамент і вміння вводити публікою, а це дуже важливо. Чуть-чуть под конец э, они не поворачиваются. Я начал очень волноваться, я начал как-то мало двигаться. А потом вижу, Олег Скрипка э, на припеве поворачивается. Когда я там вибрировал, когда я больше улыбался. Потом я начал работать на него, танцевать ему, смотреть на него в глаза, больше так петь красивее. Андрій Кой маленький, але він же танцює класно. Реально класно танцює, круто танцює. І от в нього, в нього наскільки, наскільки талант до музики, і настільки талант до, до руху. А це рідко, до речі, буває. От такі люди, які одночасно вміють і класно рухатися, і співати і на, на високому рівні Олег Скрипка очень любить мою одежду, йому очень понравилось, як я виступав моїй одежді. Просто она очень красивая, мне ее на день рождения пошили. Ее раньше надевал Элвис Пресли, только у него была она другая чуть-чуть. Я, я посмотрел твой репертуар, но он, он, он очень узкий. Там три три песни Пресли и пять песен Фредди Меркьюри. У меня там три песни связаны, ну по Фредди Мерку, там "Мама". По в баттлах невозможно. Одну песню какую-то вот надо взять. Ну, «Цел есть. Это чья песня? Это Деклан Брайан есть такой. Он, <coughs> через нее ну, он стал миллионером. Понятно, понятно. А у тебя тоже такая идея есть? И вокальное шоу «Голос дети» схоже наближает Андрея до мрии стать миллионером. Успехами сына в втишена мама и готова втюривать Будь-які його бажання. Після сліпих прослушування мама мені подарила касуху вот вот, э, чорненьку. Я мріяв про косу, про косуху ще з дитинства. Цього разу рекордсменкою стала Світлана Лобода. Вона поповнила свою команду аж шістьма новими виконавцями. Третій день вибору на осліп зате виявився нерезультативним для Олега Скрипки і Тіни Кароль. У їхніх командах. Лише на одного більше чи дійдуть згоди зіркові тренери у черговому дні сліпих прослуховань голосу діти на нові перепиті вокального шоу. Чекайте у неділю о 20.10 на телеканалі 1+,1. І не пропустіть розповідь про його закулісся у нашому наступному щоденнику.